Сейчас я хочу говорить о теме проповеди. Проповедовать сегодня об освобождении. Это духовный совет пришли ко мне с таким приложением, что как раз это подтверждение то, что Тимохин говорил об этом как раз. Тимохин проповедовал об этом. И это просто подтверждение хорошее для всех. Мы хотим говорить об освобождении. Люди спрашивают меня: пастор, какая ваша позиция? Что вы думаете об освобождении? Вот, мои мысли и понимания и понятия об освобождении все базируется в Галатам 3 главе. Почему я говорю об освобождении? Люди говорят, христиане могут быть одержимы или нет. Кто-то говорит да, кто-то говорит нет, кто-то говорит разные формы вещей. Но говорит, что наша церковь верит, что пастор думает. Но я постараюсь высказать свое мнение. Я думаю, что то, что учил этот Тимохин, совершенно библейское. Знаете, есть такие люди, которые делают освобождение, но устраивают такие, сенки цели, хуже, чем в церкви. Люди падают и кричат, рвутся даже, представляете? Они, кукурукают, гахнут, и все такие ерунда делают. Еще некоторые даже водры, 10 лет тому назад, 80-х годах, водры приносили в церковь. Каждый пришел в церковь со своим ведром. Ты был на таком, да? Почему? Потому что каждый должен освободиться. И когда ты освобождаешься, обязательно для них должен сопровождаться рвотом. Не дай Бог. Дай Бог, слава Богу, что это не дошло до вас пока что. Но есть другие, которые говорят, все христиане верующие, они падают подряд, крутят руки, крутятся ноги, пена с рота. Такое впечатление, что дьявол освобождает сам себе. Короче, 3 глава Галатам говорит нам, 13 стих. Христос искупил нас от клятвы закона, сделавшись за нас клятвою, ибо написано: проклят всяк, висящий на древе. Иисуса можно было убить любыми другими способами, кроме креста, кроме дерева. Но Бог предусмотрел, чтобы его распяли именно таким образом, чтобы именно его распяли и чтобы он висился на древе. Бог много чего предусмотрел в искуплении и через смерть Иисуса Христа. Люди просто думают, что это просто так. Что Иисус просто его висели, он висился, потому что так убили. Нет. Бог предусмотрел крестный смерть через крест, потому что Бог знает, что любой человек по закону, закон говорит, висит на древе, распят на древе только люди, которые находятся под проклятием. Только люди, на которые лежит проклятие. Допустим, если человек насилует свою дочку, спит своей дочери, или если человек спит с женой своего отца, или это есть все проклятие. Есть, Левит, есть книга Левита и так далее, где все причины, за что человек может получить проклятие. Оно там написано. И есть некоторые проклятия, которые длятся на 4 года. Есть некоторые проклятия, категории проклятия, которые длятся на 10 лет. Есть некоторые категории проклятия, которые длятся на всю жизнь. Вот, те категории проклятий, которые длятся на всю жизнь, Бог обычно говорил, чтобы не позволять таким людям жить. Как только что это проклятие приходит на человека, потому что это не просто, извините, не только то, что длится на всю жизнь, оно и распространяется на всю род, на весь род. Если это на всю жизнь и на весь род, кровь, если он рождает человека, кровь его течет в этом ребенке, это самое, и такое проклятие не останавливается. Не остановишь. Поэтому Бог говорит, чтобы таких людей убили. Чтобы это не сказалось потом на их последствия. Это в Ветхом Завете. Они таких людей убивали не камнями. И разные грехи по-разному убивали в Ветхом Завете. Если вы читаете Ветхий Завет, Левиты, числа, такие, Старозаконие, такие законы Моисея. Вот, вы видите все это. Но эти люди, которые носят проклятие, Бог выбрал определенный способ, каким образом их уничтожить,
убить, чтобы это проклятие не распространено и не осталось незагрязнено общество. Каким образом? Это чтобы их распяли на крест. Поэтому крест это один из самых позорящих видов смерти. И почему Бог именно выбрал это для Иисуса, Сына Своего, такой смерть? Потому что все знают, что эта смерть символизирует проклятие людей. Сами проклятые люди, сами последние это проклятие. Поэтому Бог выбрал это именно тип смерти для Иисуса, потому что Бог говорит, что если ты умрешь этой смертью, этим самым ты носишь проклятие всех проклятий, которые уверуют в Иисуса. Вот то, что обозначает это 13 стих, 3 глава Галата. Поэтому, когда я уверовал в Иисуса, было проклятие на моем ряду, абсолютно было. Почему? Не у всех бывает проклятие, но у меня точно было. Почему? Потому что мои предки служили идолам. Когда я рос, даже до 15 лет, были маленькие идолы в нашей комнате. Маленькие, не то, что идолы, как мы говорим, деньги или реальные идолы. Что-то выразено такие, пошли, да? Бошки. Они были на угле у нас дома. И бабушка приходила и изливала это самое, надо какое-то масло или что-то такое. Что какие-то вещи, и говорит какие-то, и молишь. И меня тоже посадили там пару раз. Да? И разные вещи делали надо мной. Не только надо мной, все так делали. И они считали себя христианами. Они ходили вот такие церкви. То же самое, как здесь. Здесь тоже люди ходят к бабкам, к этим экстрасенсам, гадателям, и говорят, что мы христиане. Вот христиане, вот. И все равно делают такие вещи. Вот, поэтому эти вещи приносят проклятие. Я не знаю, такое проклятие идолопоклонства, какие у нас были в Африке. За это, наверное, минимум 10 поколений. Минимум 10 поколений должна была быть. На меня. Но никто за освобождение за меня не молился до сих пор. Ну, я как-то читал книгу этого Декрета Принца. Я говорю, кому-то теперь, он говорит, иди кому-то помолиться, чтобы молиться. Как это молиться? Я уже считал, значит, я сам беру свое освобождение. Все. Если Иисус уже это сделал, ну чего же помолиться кому-то? Вот. Но есть случаи, когда нужно еще помолиться. Когда человек не может брать. Но, короче, это другое, мы дойдем до этого. То есть, что я имею в виду? На меня и на моем ряду лежало проклятие. И разные вещи случились. Но во Христе Иисусе, когда я пришел и покаялся в духовном мире, как только что я принял Иисуса своим и свое сердце, принять Иисуса в свое сердце не обязательно обозначает автоматически освобождение от проклятия. Надо, чтобы Иисус стал господином моей жизни. Когда Он станет господином моей личности, духовного человека, тогда да, Он берет это на себя. Проклят всякий висящий на древе. Потому что я под его подчинением. И я это знаю, и я беру это. Освобождение. Вот, то, что случилось со мной, именно так. То есть я пришел к Богу, я не искал освобождения, что давай ты сейчас будешь освобождаться. Тогда получается, даже в нашей церкви нету таких освобождений, где я покаялся, только тебя учат Слово Божие. Если бесы проявлялся, освобождал его. Но если ты покаялся, тебя так учат. Вот я говорю, там была такая научающая благодать, что никто даже не учил об освобождении. Просто сам человек понимает и берет. Насколько была такая благодать в той церкви. Даже не надо говорить, что я ищу освобождение, нужно ли мне освободиться. Ты просто насколько понимаешь покаяние там. Насколько понимаешь спасение. Вот, допустим, Иисуса убили через крест. И почему-то Он вынужден получить раны тоже. Хорошо, ладно, что его распяли, но раны от гвоздей. Так?
Но причем тут раны-то боку. Почему Бог это допустил? Что его копьем тут, это самое. Вы помните, да? Зачем ему раны в боку? Зачем ему эти раны, на голове, во лбу и так далее? Зачем вообще все эти сплошные раны? Но написано это в Исаия, 53 глава, что Бог предусмотрел и это тоже, как и предусмотрел проклятие, чтобы он умер, обязательно получивший раны, он должен бы получить раны. Потому что написано, Бог предусмотрел, чтобы потом, чтобы через эти раны, верующие и уверовавшие в Иисуса, как? Исцелились. Если бы он не получал эти раны, мы не имели бы претензию. Мы не могли бы претендовать на исцеление. Не имели бы права. Но потому что он это получил, он обеспечил. Это для тебя. И когда ты уже спасенный, и он Господь твоей жизни, ты можешь, ты можешь это брать как твое законное наследие. Но вы видите, что то, что он получил в Исаия 53, не просто раны. Он был изъявлен за наше беззаконие. То есть, за беззаконие, он поэтому получил изъяны. Вы можете получить много, посмотрите, это Исаия 53. Разные, все за что, почему. Понимаете? Все за что, почему он страдал. Бог все предусмотрел до мельчайшей мелочи. 39 ударов, или сколько он получил? 39 ударов. Если ты прочитаешь Библию, оказывается, что только есть 39 категорий болезней. Все. Бог предусмотрел все до мельчайшей детали. И проклятие тоже. Но проклятие это одно из самых главных. Бог знает, что весь мир находился под проклятием. То, что весь мир до Иисуса поклонялись идолу. Только еврейский народ знал Иегова, всемогущего Бога. Мы видели то, что они делали в Ветхом Завете. Они делали много чего неправильно. Допустим, но то, что они делали, мы говорим, что они пошли за другим Богом, поклонялись Ваалам и так далее. То, что они делали, евреи делали сравнение с другими народами. Они были все равно святейшие сравнение с другими народами. В других народах, в Европе, в Азии, в Африке, другие народы просто растворялись. Только дети женились на детей, отец женился на своего ребенка, рожает детей от отца. Это просто было сплошное. Вы не можете себе представить, что творилось в других народах. Так что еврейский народ был святейший народ. Потому что они жили, у них хотя бы были 10 заповедей. Они жили по закону. А что там? Слушай, в других народах, что еще говорит? Они приносили своих детей жертву через огонь. Своих собственных детей. В других народах, что еще? Они приносили жертву. Их боги требовали жертвы. Не животные, которые евреи делали. Людей привозили. Рабов приносили жертву. Вообще в других народах они убивали близнецы. Уничтожали. Творилось таки, все находились обязательно под проклятием. Обязательно. И под такими проклятиями, которые они должны были находиться. Вообще, это все уже пересмешалось. Это уже такие, вы знаете, в еврейском народе, даже если кто-то находился под проклятием смерти, их убивали. Они им не давали жить. Но в этих всех народах они находились и живут, и жили, и уже все перемешалось там. Поэтому это было одно из главных, то, что Иисус делал через его смерть. Это было одно из самых главных, почему он умер. Не только за освобождение от грехов, это номер один. Но кроме просто греха, самое главное, второе, что он сделал через его смерть, это освобождать всего человечества, то уверовать в проклятие. Поэтому это была такая смерть позорная. Чтобы просто одним мигом, одним действием, одним ударом разбить владычество, проклятие над этим миром. Допустим, никто уже не приносит жертву своих детей,
Никто не убивает близнецы, но у нас, до того, как европейцы пришли, это благодаря влиянию, то, что мы называем цивилизацией. Допустим, есть страны, где еще нет христианства, да? Но мы говорим, они же все равно не приносят жертву, они же все равно не убивают. Это потому что влияние христианской цивилизации уже дошло до них. И влияние христианской цивилизации, именно влияние этой благословения креста, они уже дошли до этих народов. Вот почему они это уже не делают? Но иди глубине, где вообще нету цивилизации, ты поймешь. Почему мы говорим цивилизация? Потому что это то, что сделано и влияние Христа. Даже если они не показали, дошло до краев земли. Теперь, когда человек приходит к Иисусу, вы должны знать, что Иисус Христос собрал его проклятие. И проклятие и его грехи таким же образом, как вообще-то слово спасение. Мы говорим, что когда человек приходит к Богу, он спасается. Слово спасение обозначает 5 главных ключевые вещи. Кто мне подскажет? Поэтому, когда я говорю, что есть благодать научающая, как если эта благодать зашло на тебе, ты понял, что такое покаяние. Любой человек, кто понял, что такое покаяние, и кто понял, что такое спасение, он принял 5 элементов благословения от Христа. Кто скажет? Прощение. Не, поднимите свои руки. Прощение. Исцеление. Освобождение. Вот то, что мы говорим, освобождение. То же самое, как освобождение. Процветание. Процветание, это значит материальное благословение. Если ты сказал рождение свыше, что ты имеешь в виду? В жизнь вечную, во. Не просто рождение свыше, но жизнь вечная. Еще раз, давайте перечислим. Прощение, исцеление, освобождение. Это освобождение значит от бедствия, от проклятия, все одно. Процветание, жизнь вечную. Человек, который понимает его покаяние и его спасение, он по вере входит в сферы действия этих благословения. Это, знаете, искупление. Покаяние тоже обозначает, спасение тоже обозначает искупление. Спасение также обозначает, я не имею в виду то, что она дает, просто синоним. Если говорить, человек искуплен, это значит, он спасен. То есть спасение можно тоже синоним говорить искупление, еще что, возрождение, еще что, усыновление, еще кто скажет 5, оправдание. Друг святой. Это вообще в другой сфере. Еще раз 5 синонимов спасения. Искупление, возрождение, оправдание, усыновление и спасение. Да, хорошо. Это значит 4, то есть 5 значений, что значит спасение. Now, если мы это понимаем, почему я говорю, иду в эти все подробности? Слушайте меня внимательно. Это очень важно. Проповедь вы записываете, нет? Очень важно, чтобы кассета была. Потому что если вы поймете, что такое искупление, если вы поймете, что такое возрождение, если вы поймете, что такое прощение, если вы поймете, что такое усыновление, если вы поймете, что такое возрождение, если вы поймете, что такое спасение, и какие 5 благословения входят в нее, вы бы поняли, что это ерунда, когда христиане гонят бесов друг друга. Вы бы поняли, что это не для развитости. Это духовное младенчество. Это потому что эти христиане только покаялись. Они все христиане хорошие. И стали пастырями, стали апостолами, стали евангелистами, не углубившись в изначальное понимание покаяния и спасения. Когда люди не пускали корни, они просто побежали, они уже апостоли, пастыря, они уже все. И начали искать какие-то детали, какие-то подбочные откровения. Самое сильное откровение – это откровение о спасении. И нам надо углубиться в этом. Слушайте,
To chodzi w centralnym sercu. Sobrzyty всем своим домашним группам. Я делаю очень большое ударение в это, на это, в моей книге «Следуй за Иисусом». И когда люди даже не считали, вот, это как у нас в церкви. Люди не считают, вот, некоторые из вас, вы лидеры. Кто из вас прошел эту первую стадию АБВ для новообращенных? Вот, следуй за Иисусом. Кто из вас прошел? Вот это лидеры прошли. А кто не прошел, кто не прошел эту новообращенную стадию? Видите? Поднимите руки, честно. Видите, пол лидеров все. Они даже не прошли. Эта стадия новообращенных, вы не пускали корни. Все остальные уже нахватили, все остальные. А потом, когда проблемы, уже тоже побежали без, еле-еле. Вот почему сейчас слушайте внимательно, и сообщите всем вашим людям в домашних группах. Я сейчас самому провожу по вторникам здесь собрание для новообращенных. Специально. Я провожу собрание для новообращенных, потому что я понял, что корни не хватает. Не хватает у людей этих сильные шаги, которые были в начале. И это должно быть передано всем, кто серьезно покаялся. Вот почему я провожу это. И я думаю, что время придет, когда я скажу обязательно, если ты хочешь стать членом церкви, ты должен пройти это 7 шагов. Поэтому направляйте ваших людей сюда. И я сказал, что пастыря уже сами начали проводить это. Сами, самостоятельно, свои церкви. И в этой книге, я половину книги тратил, говорит об искуплении как раз. Спасение. Тут теперь. И так, именно я полкниги этой, маленькая книжка, именно говорю о спасении, углубляется, чтобы дошло до каждого человека. Хорошо. Теперь, вы понимаете, почему Иисус написано Галатам 3:13, что Он есть наше проклятие. Он отнес наше проклятие. Почему? Вы теперь поняли, да? Почему написано ранами его мысли? Вы тоже теперь поняли. Почему тогда христиане имеют... Нет. Другой вопрос. Может ли христианин иметь бес? Это вопрос следующий, который мне задают. Может ли христианин быть одержимым? Второй вопрос. Может ли христианин быть под влиянием или угнетение бесов? Это третий вопрос. Я задают разные 3 вопроса. Может ли христианин иметь бес? Может ли христианин быть одержимым? Это второй вопрос. Третий вопрос. Может ли христианин быть угнетаемым? Или под контролем беса? Это 3 вопроса. Но эти 3 вопроса я специально так разложил их. Но в основном христиане, которые мало знают о демонологии и о действии бесов, они обычно говорят, может ли христианин быть одержимым? Вот все то, что они говорят. Может ли христианин быть одержимым? Все говорят так в основном. Но это неправильная постановка вопроса. Если так поставить этот вопрос, мы ответим на нее. Но, во-первых, если человек спасен, если человек спасен, по-настоящему спасен, то он перешел из царства тьмы в царство света. Согласно Колоссянам 1, 13-14. Если он перешел из царства тьмы в царство света, это значит, в царстве тьмы он находился под влиянием сатаны. Конечно же, если он уже перешел из царства тьмы, то, скорее всего, у него не может быть бес. Это первый вопрос. На первый вопрос я отвечаю. У него не может быть беса. Если он перешел. Что значит, что он перешел? Это значит, он покаялся. По-настоящему. Он раскаялся в своих грехах и принял Иисуса своим Господом и Спасителем. В большинстве случаев у него не будет бесов. У него не может быть бесов. У него не будет бесов. Но у него может быть бес. Вы видите, что я говорю? Он перешел уже. Он уже спасен. У него не должен быть бес.
Ele može ni bit bez, ni dožim bit. 80% ni dožim bit. No ni može bit. Co ja imaju vidu? Človek spasion. V его духе. Сейчас он неодержимый. Бог очистил его дух. И он теперь спасен. Дух Святой живет в нем. Но он может иметь ее без в своем теле или в своем разуме. Ну, в своей душе, где-то области своей души. Это может быть разум, это может быть чувство, это может быть, эмоция, это может быть где-то еще жить в его области, в его, теле. И он может иметь без в его теле, наконец-то. Он спасен. Но поэтому вы должны понять категорически, где спасение действует. Спасение действует только на уровне духа человека. Вы знаете, что человек троичный человек, структурный или как? Триедин, троичный. Человек троичный, триединый. У него есть дух, у него есть душа, у него есть тело. Во время покаяния и спасения, даже самый большой спасенный человек, самый искренний спасенный человек, какой бы он ни был искренний спасенный, Бог в это время действует только в его духе. Но если спасение, его дух действительно спасен, и он принял Духа Божьего, прихода Духа Божьего в Духа человека, олицетворяет его дух. Он олицетворился. Сила жизни Божья, которая пришла в его жизнь, приносит тоже сила здоровья для его тела и сила здоровья для его разума. Поэтому во время покаяния очень многие люди исцеляются сразу. Они даже не молились за исцеление. Во время покаяния очень многие люди получают, трезвость такая, рассудка, как мы говорим. Рассудительность такая. Но если они одержимы в это время, в своем духе, если они действительно покаялись, дух из их духа, если они одержимы именно, из их духа без должен уйти, если они покаялись. А то они не смогут покаяться, пока дьявол не сдастся над их духом, над их личностью. Поэтому человек верующий не может быть одержимым. Потому что одержимым – это человек, который полностью под контролем, особенно внутренним человека. Его личность, его дух одержим. И это влияет на его душу часто. И на его, может быть, на его тело, может быть, нет. Но человек одержимый может быть одержимый, и это не будет влиять на его душу. Только его дух. Я знаю, как это называется по-русски, те, которые делают колдуны, шаманы, которые нормальные люди. Они вот как эти экстрасенсы. Как эти экстрасенсы, эти бабки, они нормальные люди. Но когда они начинают делать свои сеансы, тогда вы начинаете видеть, что что-то начинает происходить с вами. Хотя они могут разговаривать нормально, они не лежат в психиатрической Павлова. Потому что они одержимы в духе, но их душа освобождена. Они не одержимы, контролируемы в душе, они в духе одержимы. Поэтому есть такие люди, которые ходят, они, в Африке, особенно шаманы и так далее, они не только что одержимы, они дьявол сам живет в них. Но они нормальные, рассудительные люди. Но когда они начинают делать свои вещи, тогда тебя лучше уйти отойти с дороги. Или иметь Иисуса, тебя лучше иметь Иисуса и противостоять им. Вот, то есть эта одержимость иногда влияет на душу, иногда на тело. На одержимость мы имеем в виду дух его одержим. Но, когда человек спасен, искренне спасен, это значит, что либо он отдал, что это значит искренне спасен, значит, он отдал контроль свою жизнь. Кому? Богу. Значит, он отдал, он должен отказаться. Человек, который одержимый, точно каким образом, как мы говорим, Иисус наш Господь, таким образом без и дьявол и Господь.
Поэтому они должны, чтобы покаяться, им надо сначала отказаться от владычества, от господства этого беса, который контролирует их, чтобы Иисус стал господином. Аминь. Поэтому человек не может быть одержимым и быть христианином. Два духа не может господствовать в одном человеке. Кто-то должен господствовать. Либо Дух Святой, либо дьявол, или его бес. Но человек верующий может иметь бес. Допустим, многие люди считают, я думаю, может быть, это правильно, что неизлечимые болезни, как рак, допустим, это в результате беса какой-то. Допустим, есть люди, которые приходили к Иисусу. Многие из них, я уверен, были спасены. Но Иисус потом приходит к ним, дух немощи, выйди с него. Дух глухоты, выйди с него. Дух слепоты, выйди. Они уже следовали за Иисусом. Они, может быть, уже веровали в Иисуса. Они, по крайней мере, пришли к Иисусу уже веруют в него. Но они еще имеют дух глухоты, дух слепоты и так далее. То есть они спасены, но они еще имеют беса. Это возможно. Тогда нужно брать баланс над этим. То есть это первый вопрос. Человек может быть верующим и не должен иметь беса, но может иметь беса. Это значит, либо в душе. Есть люди в психиатрической, есть сестры, которые работают в психиатрической больнице. Останьте. Вы подтвердите то, что я говорю. Есть некоторые люди в психиатрической больнице, которые уже спасены духом, но их они еще могут вытворять много ерунда. Правильно? Они их не выпускают из психиатрической больницы, хотя они уже спасены. Надо, чтобы они получили освобождение в разуме и в душе. Надо, чтобы они получили освобождение на душевном уровне. Дух у них уже освобожден. Надо, чтобы душу их чистить. Это может быть именно эмоция, их бес имеет бес именно в эмоции. Это может быть именно в душе. Это может быть в уме. Это может быть в чувствах и так далее. То есть можно верующий иметь бес. Иметь, но не одержим. Это иметь не в духе, а где? В эмоции или в теле. Так, это я уже ответил на два вопроса, да? Третий какой? Какой третий вопрос вы поставили? Да, может ли верующий быть угнетаем или влияемым под контролем беса или дьявола? Это третий уровень. Now, иметь бес, одержим и быть под контролем. Человек может быть верующий. Все хорошо, верующий или не верующий. Но все люди, которые в миру, допустим, они открыты под контролем дьявола. Все открыты. Но когда мы приходим к Иисусу, мы можем защищать свой разум. И свой дух уже защищен. Но мы должны защищать свой разум. И свое тело от влияния бесов. Каким образом бес могут влиять и дьявол? Допустим, дьявол пытался влиять на Иисуса в Эдемском саду. Он говорит, что прыгну. Прыгни. Если я спрыгну, Иисус мог бы говорить, ангелы меня спасут. Я же сын Божий. Ангелы меня спасут. Я спрыгну, ничего не будет. Я же сын Божий. Но кто ему это подсказал? Дьявол влиял. Дьявол подсказал, поэтому он говорит, я не буду. Хотя я могу. Но дьявол подсказал. Дьявол влиял. Я не буду. Каждый верующий может быть под действием, под влиянием, под контролем. То есть влияние, а потом будет контроль. А потом дьявол говорит, Иисус говорит, отойди от меня, сатана. Потому что есть некоторые из нас, которые думают, что уже нам не надо выгонять сатану от себя или бесов от себя. Бес может сидеть у тебя вот тут и шепчать тебя. Слушай, смотри. Кушай. Пей. Пробуй. Смотри. Постоянно. Конечно, иногда это плоть тебя подсказывает, но иногда это дьявол, я тебе скажу. Ты не можешь ничего с собой делать, пока ты не скажешь, дьявол, отойди отсюда. Или вон от меня. Тогда ты как бы закодирован на какое-то время раньше. А потом именем Иисуса. Это может быть. Потом дьявол говорит, Иисус говорит, отойди от меня, сатана.
сатана. А потом, не искушай Господа Бога твоего. То есть он конкретно направил слово к сатане в этом, хотя он Иисус. И я вам скажу, иногда мы находим верующих, которые имеют бесы в своей душе или в своем теле, потому что или даже доходят до того, до стадии почти одержимости. Есть верующие, которые могут дойти, были верующими и могут дойти до стадии одержимости. Очень редко. Нету верующих практически, которые могут дойти до этой стадии. Но очень редко, в редких случаях может быть. Таким образом, человек может иметь влияние, насколько дьявол может владеть верующим. Или быть одержимым верующим. Это, допустим, дьявол тебе говорит, сделай это. Ты это сделал именно под давлением сатаны. Ты очнулся и покаялся. И потом ты это продолжаешь делать. Допустим, алкоголик исцелился. Он уже ходит в церковь верующий. Или вообще никогда не был алкоголиком. Но верующий. Пьет. Запил, хорошо, покаялся. Потом опять запил, хорошо, покаялся. Если он будет продолжать подавать себе добровольно этой привычке, или этому действию, он может этим самым открыть дверь этому бесу, чтобы постоянно сидеть на нем. А потом это войдет в его душу, а потом он начнет этим заниматься постоянно. Пока ты не изгонишь этого беса, вроде он верующий, но он допустил, он открыл дверь широко этому бесу. Но если потом может даже дойти до такой, что верующий человек может стать одержимым. Но до того, как он станет одержимым, он уже отойдет от Бога, 100%. Нету верующих, кто не отошел от Бога, кто может быть одержимым. Он уже отошел, он уже не живет по христианству. Тогда дьявол держит его полностью. Он уже как неверующий. Тогда дьявол имеет полный контроль. Да, и всем злейший может быть прийти. Вы слушаете меня, да? Так что, есть много вопросов в этом направлении. Но я постарался вам говорить самое главное в этом направлении. Но я буду слушать ваши вопросы сейчас. У кого... можно спросить, как раньше, есть вопрос. Как освободиться? Как получить освобождение? Слушайте, во-первых, я предполагаю, что я даю спасение людям так мощно, под таким помазанием. Я всегда стою перед Богом, прежде чем проповедовать. Я всегда доверяю Богу, чтобы Он тоже использовал меня. И я всегда бывал в присутствии Бога довольно хорошо. Или общаюсь с Богом довольно близко, чтобы верить Богу, что всякий раз, когда я призывал неверующих выйти из царства тьмы, войти в царство света, я, по моей вере, доверяю Богу за них, что они выходят и оставляют все. И поэтому я еще и стараюсь объяснить им, что они делают, чтобы они поняли. Если не удастся любому человеку от Шуман, от Кордон, если не удастся ему донести, что такое покаяние, что он собирается делать. Если действительно он покается, и в этом грехе, что я занимался оккультизмом, я был шаманом, Господь, прости меня. Если он это сделает, сознательно, это сила шаманства, это сила колдовства разбивается тут же на нем. Если он покаялся в этом, отказался от этого, при покаянии, все. Вот это его освобождение в этот момент. Вот поэтому я стараюсь людям разъяснить, что они собираются делать. И когда они вот это делают сознательно, я доверяюсь Богу, что все. И Бог действительно это делает. Если они это сделали, не надо, чтобы я даже молился. Они получают освобождение. Но на всякий случай, вот почему мы молимся за всех, кто кается. Я говорю, Господь, я разрушаю всякие дела дьявола над этим человеком. Я провозглашаю исцеление, освобождение. Господь, разреши все его проблемы. Вот, а что я молюсь обычно, когда мы молимся за людей. На всякий случай.
Но даже если ты будешь вот так молиться на всякий случай, и человек не покаялся искренне, и человек не понял, что такое покаяние, ты можешь молиться за него вот так каждый день, и ты не разбиваешь ничего. Поэтому слово и познание истины познаешь кто ты, и познаешь истину, истина сделает вас свободным, это первый элемент освобождения. Напишите. Вот первый способ, как получить освобождение. То есть донести до людей истину о покаянии, истину о спасении, истину о прощении, истину о освобождении, именно Слово Божие. От Иоанна 8, 32. И познаете истину, через познание истины, через Слово. Вот самый эффективный способ освобождения. Потому что можно изгнать помазанием. Тоже, это второй способ. Мы скажем это. Можно изгнать, это Исайя, 10 глава, 27 стих. Это второй способ, как можно освобождать людей. Исайя 10, 27 говорит, что и в тот день иго его разбьется от тука разбьется, распадется ярмо. То есть ярмо, иго, помазание, разрушается от тука, то есть от помазания. Написано в английском варианте. То есть помазание Духа Святого, который на мне, или на тебе, или в тебе, Дух Святой в тебе. Ты можешь говорить, дьявол именем Иисуса, выйди с этого человека. Ты можешь вот так разбить ярмо или выгнать беса. Но если он все равно не будет понять, до него не дойдет откровение Слова Божьего. Что Иисус сделал, как Он сделал, как Он может остаться свободный и освобожденный, это без все равно выносит. Поэтому самый солидный и устойчивый и гарантированный способ освобождения это через Слово. Что Иисус сделал, как Он сделал, как Он может остаться свободный и освобожденный, это без все равно выносит. Поэтому самый солидный и устойчивый и гарантированный способ освобождения это через Слово донести до них. Ты можешь молиться над ним сегодня. Завтра он будет возвращаться, я тебе гарантирую. Дай, посиди его час, 2, 3 часа, каждый день, пока не дойдет до него. Посиди его, просто рассказывай ему, пока не поймет. Не тратить время. Некоторые тратят 6 час, 8 часов, 3 часа, 2 часа, чтобы изгонять бесов. У меня нет времени. Конечно, если ты хочешь изгонять бесов без человека и без его сотрудничества, без его согласия, можно тут же это делать. Тогда тебе придется действительно потрудиться. Тогда тебе придется тратить и час, и 2, и 3, и 2 дня, и 3 дня, потому что без согласия этого человека. Можно выгонить. Кто-то говорит, что нельзя выгнать без согласия. Можно. Тебе придется либо просто уповаться на благодать, потому что иногда люди получают вещи по благодати. Либо тебе просто придется уповаться на просто сверхъестественное помазание, которое на тебе. Вот. И так. Это 2 способа, я уже вам сказал, как можно выгонять бесов, да? Извините, я вещи говорил 2 места, которые я должен разделить. Я сказал, помазание разрешает, изгоняет, да, бесов. Помазание иногда изгоняет бесов, даже без слова. Люди просто сидят в зале. Допустим, когда Иисус от Марка, от 1 глава, 20-22 стихи, он просто учил. И помазание, которое на нем и на слове, люди кричали, и бесы выходили из людей. Иногда они без крики выходят, все равно выходят. Ты даже ничего не делаешь. Ты просто проповедуешь, или ты просто стоишь перед человеком, и он выходит. То есть помазание может так выходить. Но то, что я сказал, что ты можешь просто прийти и говорить, изгонять. Библия говорит, именем моим будете изгонять бесов. От Марка 16-17. Что это значит? Это значит, что можно тоже изгонять бесов через власть верующего.
Потому что он это говорит всем верующим. Евангелие от Луки 10:19 тоже говорит об этом. Даю вам власть наступать на змей, на скорпионов и на всю вражью силу, и ничего не повредит вас. Это уже третий, да? 3 получается способы. То есть через власть верующего. У каждого верующего есть власть, и мы можем изгонять бесов именем Иисуса. Хорошо? Это уже третий способ, как мы изгоняем бесов. Освобождение. Каким образом можно еще получить? Вообще-то я не сторонник того, чтобы молиться за людей за освобождение. Особенно верующих. Я думаю, больше всего, моя обязанность это донести до тебя Слово Божие. Если мне удастся это донести до тебя, Слово, ты сам получишь освобождение. Не надо ничего. Ты просто должен понять искупление. Если ты поймешь спасение, искупление, ты уже автоматически освобожден. Вы понимаете меня? Поэтому я не сторонник, но я молюсь все равно. Но исключить это не исключит. Но как ты верующий, что мы должны учить людей? Каким образом мы можем учить людей, чтобы сами освободили себя? Что мы учим людей? Как они могут это получить? Во-первых, верующие получают освобождение, мы учим их через познание, кто они есть во Христе Иисусе. Что Слово говорит о них. Кто я есть. И 2 Коринфянам 5:17 говорит, тот, кто во Христе Иисусе, тот новая тварь. Старое прошло. И теперь все новое. Если дойдет это до людей, помните, когда мы только что начали лекции, начали церкви, я очень много говорил об этом. Ведь новое творение. Это должно быть один из ключевых проповедей для наркоманов, для алкоголиков. Это должно дойти до них несколько раз, кругом, раз 100, наверное. Тот, кто во Христе, я во Христе, я новая тварь. Я настолько новая, что не существовало прошлое. И до них должны дойти. И также Исайя 43, 18-19 стихи. Там, где написано о чем? С самого начала. Как там написано конкретно? Не помните? О древном не вспоминайте, не размышляйте, и о прошлом не вспоминайте, ибо я делаю все новое. И алкоголики и так далее, все должны понять это. Если это дойдет до людей, вот это уже освобождение. То есть, как мы можем помочь людям освободиться? Первое, помочь им дойти, познать, кто они есть во Христе. Что есть познать Слово. Второе, помочь людям, второй способ, как помочь людям получить освобождение. Второе, напишите. Помочь людям познать Бога, познать Иисуса, приблизиться к Отцу Небесному, приблизиться к Богу. Есть освобождение автоматически. Очень разные вещи, которые происходят с людьми через личное знакомство с Иисусом и личное познание Бога. По мере того, как ты будешь познавать Бога, по мере того, как ты познаешь Иисуса, Бог есть святой Бог. В нем вся сила. В нем все, его присутствие это слава. Если ты приближаешься к нему, бес не может видеть присутствие Бога. Тем больше, тем ближе ты становишься перед ним, трепещут. Написано вот Марка 5 глава, что Иисус только что появился далеко. Этот бес одержимый увидел его сдалека, прибежал и преклонился перед Иисусом. Но почему преклониться перед Иисусом? Потому что Иисус нес присутствие Бога. Иисус нес Бога. Написано, что никто Бога никогда не видел. Но кроме единственного Сына Божьего, который его явил. Он явил его. Он принес Бога, чтобы явить Бога. Бог был в Иисусе. Точно так, как Он в нас сегодня. Мы должны знать, что мы явим тоже Бога на сегодняшний день. Мы здесь, чтобы явить Иисуса. Если Он в нас,
Jeste действительно наша близость с Ним очень сильна. В нашем присутствии. И присутствие, это будет как присутствие Бога. Эти бесы уходят. Вот, то же самое, когда верующие приближаются к Богу, тем ближе они к Богу, тем чище они становятся. Не только от бесов, но от дела плоти и так далее. Аминь. Но я говорил о том, что есть некоторые способы, как бесы становятся, входят в верующие. Я говорю, что если человек, допустим, пьет или занимается прелюбодеянием, постоянно, и дьявол может воспользоваться этим. Но, поймите, не обязательно все, кто пьет или становится пьяницей, христиане или не христиане, одержимы. Не обязательно все, кто прелюбодействует, одержимы. Это, если ты начал это дело под давлением, под толчкой дьявола, тогда ты открываешь сердце дьяволу, он может войти в твою жизнь. Но, конечно, вы скажете, а если люди из мира, алкоголи? Конечно, все, которые в миру алкоголи, это они были вообще в царстве тьмы. Все, которые живут в этом царстве, они, как ни крути, находятся под влиянием сатаны. Это понятно. Но не обязательно одержимы после того, как они уже покаялись. Ты можешь выгнать это бесов, все равно. Либо они одержимы или не одержимы, все равно он влияет на них. Но им все равно слушайте. Почему я это говорю? Потому что ты выгнал беса от человека, хорошо, одержимый алкоголик, он больше не пьет. Но если он не будет практиковать воздержание и самодисциплину, он все равно запьет. И это не будет бес виноват. Что я имею в виду? Есть верующие и неверующие, которые занимаются грехом, не обязательно от сатаны. Ну, все грех от сатаны, это понятно. Не обязательно, что он одержимый. Он может делать грех и не быть одержимый. Потому что дела плоти известны. Галатам 5 глава. 19 стих говорит, дела плоти известны, они суть прелюбодеяния. Но есть иногда прелюбодеяние, блуд, нечистота, непотребство. Есть некоторые час, некоторое время, когда непотребство и нечистота, блуд, может быть под влиянием бесов. Но это в исключительном случае, что человек одержимый. Потому что если ты действительно одержим духом блуда, но ты не можешь смотреть на девушку нормально. Ты раздеваешься на улице. Ты в подъезде рвешься, чтобы поспать с кем-то. Это одержимый, вот что значит. Но в основном люди не одержимы. Это просто дела плоти. Вы понимаете меня? Поэтому очень часто некоторые люди, вот эти люди, которые делают освобождение, они делают удары на вот эти вещи. Что вот ты посмотрел на девушку, на женщину, вот ты греховный, вот посмотри, каждый день у тебя похоть такой, значит дух похоти надо выгнать. Это ерунда, это похоть, это плоть, Или кто-то говорит, что вот ты занимался анонизмом, вот, значит, надо выгнать дух анонизма. Слушай, ерунда. Это дисциплину надо, дисциплинировать себя, кто не искушается. В конце концов, я не знаю, если ты не попадаешь под искушение, когда ты видишь, наглую женщину или наглого мужчину, или кто-то прикасается к тебе особо, или обнимает тебя, ты думаешь, что тогда ты психиатру и врачу, зайди. Потому что у тебя есть нормальная, хорошо функционирующая, налаженная физиология. Как ни крути, тебе надо убегать от блуда, написано, убегай. Если ты будешь говорить, нет, я духовный, ты увидишь, что и духовные тоже падают, короче. Почему? Почему? Потому что и у духовные плоть,
Поэтому если речь идет об этих всех вещей, которые здесь, даже убийство может быть для плоти. Оказывается, что, потому что я раньше думал, что убийство это только одержимые могут убить. Убийца может быть одержимый. Когда они это уже делают, они могут быть одержимы. Но убийство, можно делать убийство и не быть одержимым. Даже некоторые виды идолослужения есть. Не идолопоклонство, а идолослужение. Которые, допустим, некоторые из нас, наши идолы, это наша семья. Но не быть одержимы. Или наши машины. И так далее. Не служишь своему идолу, но это не значит, что ты одержимый. Так, идолослужение, волшебство, вражда, ссоры, зависть, гнев, распри, разногласие, соблазны, ереси, ненависть, убийство, пьянство, бесчинство и тому подобное. Конечно, каждый из этих вещей может дорасти до такого, чтобы бес воспользовался. Вы слушаете? И человек может стать одержимым ими. Но они вообще начинают как дела плоти. И в основном, все грехи, которые есть у христиан, не потому что они одержимы, а потому что они не могут себя дисциплинировать. Они не могут подчинять плоть Богу. Вот почему? Не потому что они одержимы, но потому что они просто не могут поставить себя под контролем. Вы слушаете меня, да? Короче, поэтому лучший способ освободить таких людей, христиан, да, это тоже освобождение. От чего? Но не от беса. От анализма, хорошо. От блуда, да. Но не от беса, блуда или от чего. От этой похоти, от этой зависимости. Слушайте, почему так, как мы можем такие люди освобождать? Помазание не поможет. Да, помазание может тебя очистить на какое-то время. Но если ты не будешь укореняться в слове, потом, после этого, или в осознании о своем покаянии и спасении, долго не потянешь. То, что поможет, это слово, укорениться в слове. И получить, конечно, помазание разбивает эту связку, это ярмо это над тобой. Чтобы ты был свободен принять слово. Чтобы ты был свободен делать сам решение. Цепи разбивает, да. Так, что еще помогает? Я уже сказал вам, какие способы, 3 способа можно самоосвободиться. Через познание Христа, через то я есть во Христе, и что я еще говорил? 2, да? Через хвалу и поклонение. Если человек действительно пребывает в присутствии Божьем, или можно сказать освобождение в его присутствии. Либо через хвалу поклонение, короче. Через познание Бога, через познание, кто я есть во Христе, и через присутствие Его, через хвалу и поклонение. Если действительно от души и от сердца поклоняешься Господу, глубоко от сердца, если ты войдешь в это достаточно, это освободит тебя от много попутных дел, нечисти, помыслов и бесов. Некоторые люди только прославляют Господа, и бесы выходят, вы знаете. Есть такое. Есть, это потому что это приносит присутствие Бога. Есть освобождение, которое люди могут получить, знаете, через еще как? Через прощение. Есть некоторые виды одержимости, которые не уйдет, пока ты не простит кого-то. Есть некоторые освобождения, которые ты можешь получить через даяние. Десятину и так далее. То есть, короче, через послушание Слову Божьему. В общем, через послушание. Теперь, есть ли вопросы? Потому что я старался охватить не систематически, может быть, не хронологически, но охватить все вопросы, да. Что? Да, напишите еще. Есть некоторые люди, которые могут, это вы можете освободиться, люди некоторые через пост и молитвы, да, через молитву и пост, да. Есть некоторые одержимости, которые нельзя освободить, как только через пост и молитву. Тоже добавить, подойдите на сцену. Если вопросы, тогда вы можете подняться на сцену. Вы можете просто поднимать руку. Но если вы хотите добавить, поднимитесь на сцену. Пастор Руфус добавит. Амен. По поводу одержимости верующих, мы очень много слышали, да. Я просто ожидаю некоторые места Писания, которые очень интересно показывают нам то, о чем мы уже слышали. Например, первое послание Иоанна. Если вы пишете, вы можете там записать. 5 глава,
17 стих по 21. Тут написано: всякая неправда есть грех, но есть грех не к смерти. Мы знаем, что всякий, рожденный от Бога, не грешит. Но рожденный от Бога хранит себя, и лукавый не прикасается к нему. Амин. Если мы храним себя, лукавый может прикасаться к нам. Амин. Но Библия говорит, что мы рождены от Бога, и если мы рождены от Бога, мы избавляемся, мы живем святостью, мы храним себя через послушание, через святости, тогда мы не будем иметь проблемы с бесами. Амин. И дальше пишется: мы знаем, что мы от Бога. Скажи, мы от Бога. Если ты не знаешь, что ты от Бога, конечно, ты будешь под влиянием. Мы должны знать, кто мы есть. И весь мир лежит в зле, это мы знаем. Весь мир лежит в зле. Есть демоны. Мы верим, что есть демоны. Иисус свет, эти демоны. Лежит в зле. Но мы это знаем, откуда мы есть. Мы от Бога. Мы знаем тоже, что Сын Божий пришел и дал нам свет. Скажи, свет. Когда приходит свет, тьма уходит. На самом деле, дьявол, он имеет законное место действия. Это тьма. Амин. Только те, которые живут в тьме, Библия говорит, что есть князь или мироправитель, тьма века сего. Мироправитель. Дьявол, он правит в тьме. Вы понимаете, о чем я говорю, да? И когда приходит свет, мы знаем, что Сын Божий пришел. Иисус пришел как свет. Библия говорит, что народ сидящий во тьме, они увидели великий свет. И когда Иисус приходит, Он явит нам свет. И когда мы ходим в этом свете, который есть истина Божия, тогда мы действительно имеем разум Божий, мы освобождаемся. Аллилуйя. И еще есть одно место, Экклесиаст, 10 глава. Экклесиаст, 10 глава. 8 стих. Кто копает яму, тот упадает в нее. И кто разрушает ограду, того ужалит змей. Кто такой змей? Кто такой змей? Библия говорит, что здесь у Бога есть ограду. Как только мы приходим от Царства Божьего в Царство Света, действительно есть граница. Амин. Мы приходим через покаяние от Царства тьмы, от влияния бесов, от влияния власти дьявола. Мы приходим в Царство Света через покаяние. И Бог защищает своих. Бог охраняет своих. Амин. Есть ограду, которую Бог поставляет вокруг верующих людей, которые боятся Его. По крайней мере, есть ангелы, которые обучаются вокруг, боятся Его, да? И много других способов. Но мы можем разрушать эту ограду через грех. В основном грех является способ, через которого дьявол приходит. Библия говорит, что Он господствует над синам противления. В синах противления, Он властвует над ними. И когда мы действительно живем, мы знаем, что есть некоторые верующие, которые все равно еще живут. Библия говорит, что дьявол есть отец G. Почему я делаю ударение на это? Действительно, если мы понимаем истину покаяния, мы не будем жить в грехе. Амин. Дьявол есть отец G. Если ты живешь в лжи, ты обманываешь, ты живешь по неправде. Ты открываешь дверь дьяволу, ты разрушаешь ярму. Ты разрушаешь ограду, которую Бог поставляет. И действительно, дьявол приходит. Амин. И змей приходит, он тогда жалит. И тогда угнетает. И тогда давление приходит. Дурное настроение приходит. Амин. Много других мест Писания, которые мы можем добавить. Видите, какие четкие, какие места Писания, которые он дал. Четкие пояснения. Это учительское прикосновение называется. Потом в конце я хочу, чтобы все вы прошли сюда и взяли для своих домашних групп. Не захватив все подряд для себя и для своей домашней группы. Вы будете взять, когда мы будем уходить. Хорошо? Добавьте. Знаете, я просто хотела обратить внимание. Вот местописание Галатам 5:19, дела плоти. Мы должны, особенно в домашних группах, людям говорить о грехе и конкретно называть грех. Многие курят, первые крестьяне, они еще даже вначале говорят, а где написано в Библии, что курить грех. Некоторые только те
первые покаянные, они первое время ходят в нашу церковь и в православную церковь. Они не знают, что это есть грех. Мы должны об этом людям говорить, потому что если мы не говорим, вначале этот грех маленький. Дьявол входит, открывает двери, и люди и уводит потом людей. Это есть одна из причин. Сейчас, минутку. Извините, люди ходят. Но то, что сестра говорит, она... Алло, слушайте внимательно. Она говорит про две вещи. Почему я взял микрофон? Говорит, что если люди ходят в православную церковь, мы должны сказать, что это грех. Если люди курят, тоже мы должны сказать. Но я хочу вам сказать, что как раз это вот почему люди обвиняют наши церкви. Почему люди гонят нас. Потому что это неправда. То, что она говорит, она правда, но она не есть истина. Это уводит людей, да. Поэтому это правда. Это правда, то, что она говорит. Я не спорю. Когда люди курят, они загрязняют себя. Но это не, может быть, я бы это не назвал грех. Потому что в Библии не написано, что это грех. Когда люди ходят в православную церковь, где они ставят иконы или салют иконы, я бы не назвал это обязательно грехом, потому что они не поклоняются. Что они ходят по православной. Это правда, то, что она говорит. Да, они уходят из церкви, они попадают в грех после этого. Но это не грех. Слушайте то, что я сейчас скажу вам, очень важно. Слушайте. Допустим, я говорю, не смотри телевизор. Потому что там крутят порнографические фильмы. Или я не говорю так, в принципе. Допустим, я говорю людям, не смотрите голливудские фильмы, не смотрите на порнографические фильмы, потому что это грех. Это правда, то, что я сказал, но это не истина. Почему? То, что я говорю, правда. То, что она говорит, правда, но это не истина. Братья и сестры, мы призваны проповедовать истину. На правду мы можем говорить о правде. Но мы можем поставить свой подпись под правдой, но не Божий подпись. Слово Божье есть истина. Почему я это говорю? Бог будет стоять и защищать тебя, когда ты будешь проповедовать только истину. Если я буду проповедовать, что не иди в православную церковь, это грех, люди падают, это и правда. Но не обязательно, что Бог будет стоять под этим. Потому что Бог спасает людей православной церкви. Видите, да? Но, если я скажу некоторые вещи, которые написано, слушайте, откуда ты знаешь истину? Точка. То, что написано в слове. Допустим, мы читали Галатам. И она это говорит именно из Галата. Что мы читали Галатам, написано грехи, напишите. Но там не написано курение, и там не написано православная церковь. Это уже не истина. Только то, что написано в слове. Не смотри порнографический фильм, не смотри, это может быть правда, что это вводит тебя в заблуждение, но это еще не есть истина. И Бог не стоит за это, когда у тебя гонение и проблема. Бог подтвердит только свое слово. Да, мы говорим и истину, и правду, чтобы защищать людей. То, что вы видите мою разницу. Вы можете это объяснить людям. Как то, что может мешать им, что дьявол может использовать, чтобы разрушить их. Но вы должны понять, что такое истина и правда. Может быть, мне даже в церкви надо это проповедовать или что ли. Потому что люди путают в эти все вещи. Не просто запинающий грех, это уже другое. Не просто запинающий грех. Я объясняю, что такое истина и правда. Разные вещи. Хорошо, давайте мы помолимся, закончим. И возьмем наши литературы. И давайте помолимся. 10 часов. Я даже не верю своим часам. Неужели это правда? Господь, мы просим Тебя, сохрани нас сегодня, охраняй всех. Веди нас домой своей святости и благости. Охрани нас, Господь, и ограждай нас. Мы просим Тебя об этом во имя Иисуса Христа. Аминь.